А продолжит наш концерт Александр Архипов. Встречайте. Незаметно наша жизнь проходит. Старый двор, другие времена. Столько ветер с пылью хороводит. Карагач роняет семена. Опустела дряхлая скамейка. Не играет в мячик ребятня. Лишь котят веселая семейка возится у старого плетня. Смолкли самодельные качели. Не взмывают ввысь под небеса. Голоса соседок отзвенели. Потускнело ставен бирюза. У крыльца трава густая всходит. Распустил листву татарский клен. Отчего же дом тоску наводит? Будто знает, будет он снесен. Вы о прошлом память берегите. Вспоминайте близких и родных. И старинный город сохраните, чтобы не забыли вас самих. Завтра еду в Коктебель. Буду солнцем наслаждаться, пить малиновый коктейль, в золотом песке купаться. Я спешу развеселиться, вы посмейтесь надо мной. Возраст не запрет резвиться, будто вовсе молодой. Сон балошинских пейзажей, терпких вин пикантный вкус, эротичность южных пляжей в ожерелье водных бус. Брошусь степи кочевые, край ковыльный полевой. Манят ветры штормовые черноморской синевой. Впечатления мчат галопом. Все здесь есть, и свет, и грусть. Я бреду по скифским тропам, а вокруг все та же Русь. Соловей поет солистом, в травах скачут скрипачи. Рядом с полем колосистым проходят важные грачи. Над рекой орел кружится, под горой ручей звенит, ветер с посвистом резвится, жизнь и музыка звучит. Степь, холмы да перелески, а вдали в разрыве туч вдруг пробился яркий, дерзкий, как надежда, чистый луч. Спасибо за внимание.